Добрый день, решил снять для вас небольшое видео по процессу установки. Сейчас проходит установка двигателя. Двигатель 1JZGE, коробка автомат. Вот сейчас примеряем, закрепили подушки, поставили коробку. Вот видите, фиксатор коробки. Сейчас доделаются работы по механической части. В принципе, тут уже осталось не так уж много. Потом садится электрик. Сейчас будет привариваться усилитель передней рамы. Работа идут по изготовлению усилителя. Можете посмотреть, тут мотор стоит на родных подушках. Все тот же подрамник из 120-го швеллера.